Установил оптический энкодер на продольную подачу. Раньше УЦИ линейки стояли у меня с той стороны станка, а сейчас я его монтировал вместо вот этой вот зубчатой рейки. И поставил вот сюда. Там как раз было место прифрезерованное очень точно. Очень хорошо подошел. Вот здесь вот я его закрепил. Так, ну вот, смотрим. Сейчас по команде его отправим. Вот можем видеть, как он перебегает. Все четко.